прикольно. Такая рыба. Я не видела. Настоящая. Прямо Средиземное море. Не, это Красное море. Местное Красное море. Ничего себе, я не видела. Красная рыбка, красивая такая. И вот маленькая поплыла. Смотри, как играет, да? Ничего себе. Кувшинки. Пойдем дальше. Какое дерево красиво. Глянь, как дерево растет. Вот, смотри. Это сверху растет. Пусти. Ой, какой фонтанчик красивый, какая прелесть. Из камня фонтан. Надо что-то придумать. Потом так гудит эта штука. Очередь! Где спрашивается последний? Да. Ты хоть мы еще успеем покачаться. Там на выходе покачаемся. Нет,